Я вітаю всіх прихильників спорту на Дніпропетровському державному телеканалі. Сьогодні ми вам пропонуємо подивитись трансляцію чемпіонату України з треатлону в олімпійській дистанції у Дніпропетровську. Такий цікавий чемпіонат. Зараз офіційна частина церемонії відкриття чемпіонату, представлення спортсменів. А потім ми продовжимо коментувати. Звичайно, заступник володніпропетровської обласної державної адміністрації Стопад Іван Іванович. Дніпропетровський міський голова Куличенко Іван Іванович, голова Федерації триатлону України, Вільда Андрій Олександрович, заступник міського голови Зайцева Ірина Георгівна. Що ж, ми запрошуємо наших спортсменів. Дніпропетровська область, Донецька область, Житомирська область, Запорізька область. Місто Київ, Одеська область, Кіровоградська область, Полтавська область, Львівська, Черкаська область, Харківська. Будь ласка, шановні давайте підтримуємо наших участников. Слово для привитания надеется ступаку Ивану Ивановичу. Дорогие друзья, уважаемые участники чемпионата по триатлону, я имею честь от губернатора Днепропетровской области Александра Юрьевича Вилку приветствовать вас на Днепропетровской земле. Для нас очень приятно, что чемпионат мира, или чемпионат Украины по триатлону проходит как раз на территории Днепропетровской области. Я полагаю, что сейчас у нас будут самые лучшие, самые честные состязания, командная игра, которая позволит победить лучшим. Я от всей души желаю вам честной игры, честного представительства ваших областей и побед. Спасибо вам большое. За слово приветствия выступает Днепропетровский мирский голова Куриченко, Иван Иванович. Днепропетровск славен многими спортивными традициями. Здесь известен Днепр, футбольная команда. Баскетбол имеет огромные корни, э, бадминтон, триатлон мы принимаем впервые. И я рад, что на набережной Днепровска, которые очень любят местные жители, есть возможность посоревноваться лучшим спортсменом Украины. Я хочу вам пожелать хороших соревнований, побед и самое главное, всех, кто стремился попасть на чемпионат мира, После этих соревнований там обязательно были. И приветствую команду «Шестерочку» с Днепропетровска. Спасибо. С вами начинаем. И победы впереди. Праздник вас. Дякую. И слово надается главе Федерации Украины с Реатлону Бильги Андрею Александровичу. Я приветствую всех присутствующих. Дуже приятно встретиться на гостиной Днепропетровской землі. Дійсно, це вперше спортивне свято такого рівня ми проводимо тут. Прекрасно організовані змагання. Ми бачимо, що місцева влада попрацювала, приклала дуже багато зусиль і створила майже ідеальні умови для проведення змагань. Я думаю, що вже сьогодні на засіданні президії Федерації триатлона України ми Поставимо питання про проведення в місті Дніпропетровську наступного року етапу Кубка Європи з триатлону. З цим ми поїдемо на міжнародний конгрес до Пекіна. І в цьому я запевняю представників міської влади, що ми докладемо всіх зусиль для того, щоб наступного року тут провести міжнародні змагання. Я вітаю всіх спортсменів. Дійсно, тут приїхали найсильніші спортсмени України. Це учасники Олімпійських ігор Данило Сапунов, Юлія Єлістратова, Андрій Грущенко, переможці етапів Кубка Європи, етапів Кубка освіти, наші найсильніші юніори. Вниз державний флаг надається. Єлістратові юлії, чемпіонці Європи серед молоді, переможці етапу кубку освіту, учасниці Олімпійських ігор. Режив іні. Місто Дніпропетровськ, срібні призерці чемпіонату Європи 2011 року. Гущенко Андрію, призер чемпіонату Європи серед юніорів, учаснику трьох Олімпійських ігор. Та Сапонову Данілу срібному призеру чемпіонату світу серед молоді, учаснику двох Олімпіад. Шановні учасники, спортсмени, флаг та гімн України. Чемпіонат України з країна оголошується відкритим. Зараз представлення спортсменів провідних, ну а потім вже ми побачимо старт. Перший старт Олімпійської дистанції серед чоловіків. Олексій Сют. майстер спорту відголовної класи Черкаська область. Святослав Связьков, Кіровоградська область майстер спорту. Иван Иванов, Полтавская область, мастер спорта. Антон Витолин, Харьковская область, мастер спорта. Иван Писал, мастер спорта, Одесса. Александр Безуглов, Иван Петров, кандидат мастера спорта. Анат Раджапов, Харьковская область, мастер спорта. Назар Горош. Львовская область, мастер спорта. Дмитрий Майер, Ивановская область, мастер спорта. Роман Главацкий, Житомирская область. Владимир Дубкин, Кировоградская область, мастер спорта. Виктор Алешев, Мастер спорта, Донецкая область. Максим Овчаренко, Димондовская область, мастер спорта. Антон Блахин, Харьковская область, мастер спорта. Сергей Кохан, Житомир. Николай Ярошенко, наш участник из России, победитель Кубка России 2010 года. Николай Чалов, Черкасская область. Вячеслав Васильев, еще один участник из России. Ну а сейчас элита украинского триатлона. Данила Сапунов, Серебряный призер чемпионата мира среди молодежи, участник двух Олимпийских игр. Егор Мартыненко, четвертое место Кубка Европы в эстафете. Роман Король, Донецкая область, мастер спорта. Андрей Глущенко, чемпионат мира. 1998 -го года среди молодежи, участник трех Олимпийских игр. Сергей Курочкин, Запорожская область, мастер спорта. Максим Черный, Запорожская область, мастер спорта международного класса. Дмитрий Агеев, хотел мастера спорта Донецкая область. И Дмитрий Дудко. Хотя мастера спорта Донецкая область. Итак, первая часть дистанции. Плавание 1500 метров. Расстояние между вот этими двумя буями с переходом через деревянный настил и второй круг. Два круга по 50 метров каждый. Достаточно одна минута. Спортсмени готові до старту, і зараз ви побачите це дуже цікаве дійство. Перша у Дніпропетровську чемпіонат України з тратлону. Ще раз нагадую, саме у Дніпропетровську проводиться цей чемпіонат. Поруч зі мною головний суддя змагань, голова федерації, федерації тратлону Дніпропетровської області. Сергій Лисов, я вас вітаю. Добрий день. Зразу сьогодні ви будете допомагати мені транслювати коментувати цю подію, оскільки ви у нашій в нашому регіоні насамперед втратлоні перший чоловік. Ну зараз дивимося старт цієї дистанції. Що насамперед для спортсменів важливо ось на старті? ще раз добрий день рад привітати всіх любителів спорту, всіх. телезрителей, которые сейчас смотрят нашу трансляцию. Я пропоную зараз подавить старт. Итак, а даете старт. Же... Старт в триатлоне. Одной... В одном из самых тяжелых ну, видов друзья, спорта. Болеем. Первый этап Болеем. плавания. Болеем. Как уже Полтора сообщил Виктор, 1500, 1500 метров, два круга. Очень важно на старте занять правильную позицию. Для чего это нужно? Это необходимо для того, чтобы, говоря спортивным языком, что мы будем сегодня неоднократно говорить, стать в нужные ноги, то есть стать в ноги лидеру. И это даст шанс выплыть, приплыть в конце плавательного сегмента среди лидеров. Что очень важно будет в дальнейшем в велосипедной гонке. Ехать в лидирующей группе. вы бачите нашу камеру с катера, которая сегодня те же в прямом эфире. Насамперед, наша трансляція безумовно йде у запису, але ви бачите включення з катера нашої камери. Насамперед, сьогодні наші камери будуть розташовані не тільки на дистанції з плавання, а й на дистанції з велогонки, і на дистанції, там, де спортсмени будуть вже долати дистанцію вже на дистанції 10 кілометрів, якщо я не помиляюся, біг, це біг. так. Продолжим комментировать плавания. И вот мы видим, как две группы, две группы разделились. А чему, чему они так разделились? Вот э, ошибочная э, правая группа, вернее, слева от нас. Вы видите, они ошибочно заняли позицию. Видимо, видно сразу сейчас. А левая группа э, явно находится впереди. Дело в том, что течение возле берега, тут еще играет роль течения, видимо, не все это поняли, не все это почувствовали. Ну, вперше, робот, Никто, раз, ну в первую очередь будет роскошь. Никто не обращает на зеленую воду, внимание, на, ц... на цветущую воду. Но ну, мы бачим, как дуже красиво идут спортсмены, синхронно майже, как это красиво самомассово действует. Большинство из них мастера спорта по плаванию на всякий случай. Це дуже люди. На, на жаль, ми не можемо показати вам картинку з гелікоптеру, як це роблять у світі, так? Так, в и в Австралії это везде абсолютно. Ну ми про це ще поговоримо. Так ось у мене таке питання. Ось ви казали, що спортсмени іншої групи помилково зробили, ну, скажімо так, рух вправо. А если спортсмен, он плывет по дистанции, он что-то по попереду себя? Обязательно. Они видят все. Это на первый взгляд кажется, что они только... Они привыкли, это профессионалы. Еще раз хочу подчеркнуть, что здесь сильнейшие пловцы. Сильнейшие три атлеты Украины, которые стартовали и на Олимпийских играх, и десятки международных стартов имеют, и в океане, и в море, и в озерах, и в различных каналах. То есть они уже видят и должны чувствовать все. Но, видимо, стали, вот скажу даже... Я вас прошу да. перепрошу, трохи перебью, Ось вы видите, яка волна, и да? как спортсмены камера, мы, спортсмены, сдолают эту волну это уже складно Ну, я вам скажу, по большому счету, это не волна еще. Для них это почти гладкая вода. Топ для, для нормального вообще... Че, человека... че, билище да, с да, да, да. да, конечно, да. много. В океане проводят, соревнования проводятся в океане. Про проводят... проводится в океане, океане проводятся, вы знаете, в Тихом океане дается старт, причем старт с берега, называется массовый старт, и люди забегают, и некоторые просто не могут начать дистанцию, потому что огромной волной выбрасывает их на берег. Там дата специальная техника преодоления этой волны. Ну, давайте вернемся, наверное, к гонке. Дело в том, что здесь плывет наш земляк Александр Безугл из Днепропетровска, и он сейчас еще не вышел на первую позицию, а он стал в правой группе изначально. Но сейчас он где-то вот третий или четвертый уже плывет. Он догоняет он мастер спорта по плаванию, неоднократный чемпион Украины по плаванию. Мы еще будем возвращаться к этому человеку. Это один из самых талантливых триатлетов Украины. Но всего три года в триатлоне пока не дают возможности ему раскрыться в полной мере. Ну, это вы кажете, как не голова Федерации Днирпетровской области, его, да. так, вы еще и тренер нашей сбирной Днирпетровской области. А плавание для вашего хлопца э, на сильнейшем Это его а? Вот он в синей шапочке его показывает сейчас. Вот видите, он вторым на, номером. На другом месте. Все. Да, так? он, уже вышел, он был во второй группе, но он переложился, как говорят, говоря спорте, переложился уже в лидирующую группу. Ну прекрасный план, сейчас камерам, камерой мы видим, акватория Днепра, новый город, и вы видите спортсмены, первая дистанция стратон, олимпийская дистанция, первая у Днепропетровска, очень красиво. И вот видите... Вот кто-то зацепился за бой. Так это допускается? Пропускается? Ну, можно, главное его оплыть с нужной стороны, огибание правым плечом. А почему ну. спортсмены, ну, майже в притул идут эти поздочки и торкаются. Они не можно его? Бачат, но там волна, ветер, немножко, чуть-чуть касаться можно. И лидирует гонка сейчас россиянин. Лидирует Николай Ярошенко, кстати, в прошлом наш земляк с Донецка, с Украины 4 года живет в Пензе и успешно выступает победитель Кубка России. Он один из самых сильных пловцов был в России. Из Макеевки он родом. И сейчас вот он ведет гонку. Первую половину дистанции. Мы нагадуем нашим глядачам, прихильникам спорта, что это открытый чемпионат Украины. И тут сколько стран принимает участие? Приехали, к сожалению, только Россия пока. Потому что впервые еще не все знают, не все могут. Ну, але це о щось. О схоже, як поки не будем говорити. Ну що Но... то буде? Це перший перший крок делаем. Перший этап. Напевно, для вас важливо все ж таки провести цей чемпіонат першого дня Петровського було, так? Звичайно. Але ми нагадуємо, що цей чемпіонат проводиться і за рішенням і допомоги міської влади і обласної влади. Ми об этом ещё, думаю, будем говорить, Дело в тому що міська влада приложил огромные усилия, честно говоря, не, не я как президент федерации, не как организатор, не автор идеи проведения, я не предполагал о такой поддержки, которая городская власть приложила усилия огромные для проведения этого старта. Ну, действительно, проведение чемпионатов с триатлона – это очень сложное задание. Дуже очень сложное. сложное. И... Просто еще поговорим, действительно, у нас будет да. для этого момента. Давайте. А сейчас прокомментируйте, все таки, э, подходит до завершения э, первого кола, дистанции. Так. Значит, э, что происходит у нас? Николай Ярошенко я вижу впереди пока по технике плавания. За ним идет Роман Король из Донецка, и вот на третьем месте сейчас этот Александр Безуглый, который ожидалось, как будет лидером в плавательном сегменте, в плавательном, плавательной гонке. Я думаю, все же он выиграет, потому что он на голову сильнее. Я хочу сказать, что его личный рекорд, те, кто знает плавание, те, кто немножко представляют, что это такое, его личный рекорд на дистанции 1500 метров вольным стилем 15-10, это уровень мастера спорта международного класса в плавании. Вот. И ну, вот менее, еще да. один буй огибает. Это уже третий, насколько я помню, буй. Останется. Останется. Да, да, да. Но ну, больше хотел бы сразу сказать, что плавание в бассейне и плавание в открытой воде огромная разница. Это многие пловцы, приходящие из плавания высокого уровня, не способны на первых этапах, не способны показать весь свой потенциал плавательный. Вот именно в до этого, так это так, очень так, сложно. Да. Там на старте бывают такие просто драки начинаются на старте цепляют друг друга руками Спортим, ногами это борьба так? да драка спортивная это борьба борьба и вот сейчас синие шапочки видите левее Александр Безуглы пытается атаковать пытается выйти на первую позицию потому что э, плавание а в ногах в это свелока. не да вот он видите самая левая сейчас позиция э, для него помогайте Нам это, это, убитый да, э, э, я думаю все-таки он сильнейший пловец поэтому... Россиянина. да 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 ну, прекрасный вот. план вы бачите, наша камера Раскатера действительно и вот видите, то, что не, не ожидали организаторы, глубина в этом месте в Днепре оказалась совсем небольшой. И некоторые встают и прыгают. Это разрешается в правилах. Это можно. Преодолеть дистанцию по воде можно прыгать. Это можно. Прыгать. Не для Это вас? была несподиванка. тут судьи, организаторы, когда ставили этот буй, мы не промерили в этом глубину, не думали, что так далеко от берега не будет. Невже, Невже в наш Днепро. Да, вы видите, что происходит. Посреди Днепра люди прыгают. Фантастика, вот. я этого не, не ожидал, действительно. <laughs> Но сам, например, я на... думаю, спортсмены этого не ожидали тоже, они... Э... Главное, чтобы быстро. <просу> вот. Мы не знаем, какое там дно и опасно ли там прыгать. Ну, посмотрим, будем надеяться, все пройдет благополучно для них. Ну вот, как я и предполагал, без углы. Это последние э... метры до завершения первого кула. А далее э, спортсмены выходят на бон. Лег... Это бон, ну, вообще-то для гребли, но мы его специально установили. Это и... И... за правила да так? Да, сейчас спортсмены матератона. Выходят на бон и далее стрыбать воду на второй да, круг. Да. Или выходят на берег в некоторых стартах. Ну, но... если вы видите, загальный план и поддержка. Первым Нет. кто будет? Это Александра Безуглова поддерживает публика. потому что это его команда. Вот он, Новосибирск. это наш земляк 16 первый. номер, да. Вы видите и стербаевый, очень красивый динамичный момент. И сейчас все спортсмены по шерзи будут преодолевать вот этот первый этап. Да, у некоторых силенки подскальзываются, некоторых даже толкнуться уже не могут хорошо. Ну, ничего. Почему вот. само, само так было продумано в триатлоне? Для зрелищности, для того, чтобы, вы видите, зрители стоят. Это как бы необходимый такой элемент сейчас в правилах. Красивая картинка, красивая. Зачастую делают выбегание на берег, до 100 метров бегут по берегу иногда. Вот Антон Блохин из Харькова завершает эту группу, группу, группу лидеров. Вы видите, что спортсмены стараются все равно стать в ноги друг к другу, то есть плыть за, плыть в ногах. И вот Это... наш спортсмен, наш земляк, первый, але его переследуют россияне на сам пройтной далице. Да, Еще да, На водоросли никто не обращает внимания. На зеленую воду тоже, как я уже говорил. Люди привыкшие. Это настоящие бойцы. Это... Ну, мы... Действительно, досить зеленый Дніпро, але яка погода зараз -за в Украине? Из-за температуры, буквально последние дни зацвел Днепр и тоже На нам, момент проведения этих соревнований, на период нашей трансляции, если я не помиляюсь, температура плюс 35-36 градусов. Это очень тяжелые условия для проведения такого старта, именно для спортсменов. Перегрев, тепловые удары случаются нередко в триатлоне. Але організатори все зробили для того, щоб забезпечити спортсменів від цього. Насамперед, на біговій доріжці на шляху спортсменів, коли вони будуть біжати, зроблено спеціально.